Завод создавался в свое время как самолетостроительный. Потом волею судеб и истории он перешел к ремонту самолетов. И последние три года мы опять его переквалифицируем в самолетостроительное направление. Это наша стратегическая цель. На сегодняшний день на заводе работает свыше 800 человек который занимается ремонтом самолетов типа Л-39, Як-52, МиГ-21, до сих пор ремонтируем на экспорт, а также ремонтируем двигатели. Помимо модернизированного самолета Л-39М, министру обороны был продемонстрирован учебный самолет для первоначального обучения курсантов, летчиков в Харьковском университете воздушных сил, сбройных сил Украины, самолет «Дельфин». Значит, это четырехместный самолет, который позволяет выполнять все упражнения начальной и завершающей стадии летной подготовки на самолете такого класса. Значит, самолет интересен тем, что он оборудован э, двигателем дизельным, работающим на керосине, что исключает необходимость содержать целую подразделение, работающее, обеспечивающее бензином. А также самолет оборудован центральной парашютной системой, позволяющей э, в аварийной ситуации приземлить самолет без повреждений и с сохранением жизни всего экипажа четырех человек. Учитывая недостаток средств на подготовку военных летчиков, было принято совместное решение с командованием воздушных сил и с Министерством обороны о проведении комплексной модернизации самолета Л-39С вариант Л-39М. Самолет позволяет симулировать полет на МиГ-29 в боевой обстановке, как при перехвате цели, так при воздушном бою, так и по стрельбе и бомбометании по земле. Если начинать эксплуатировать самолет Л-39М, то за 200 часов налета эта цифра определена, что столько он может летать в течение одного года. Вот он дает экономию при симулировании самолета Миг-29-19 миллионов гривен в год, а при симулировании самолета Су-27 36 миллионов гривен в год. При затратах на Модернизацию полную, модернизацию этого самолета 16 миллионов, окупаемость получается, соответственно, 10 месяцев и 6 месяцев. Очень эффективно. Поэтому этот самолет министр обороны приказал взять на вооружение в этом году. И на будущий год, если Господь Бог нам поможет, мы сделаем 5 самолетов для наших вооруженных сил Украины. Сегодня также мы оформляем договор с государственным концерном Антонов на участие в кооперации в изготовлении самолетов типа Ан-70. Все это в комплексе позволяет нам решать любые задачи, которые ставят нам и министр обороны, и заказчики от иностранных государств.